На дворі закінчення зими попереду літо, і давайте з'ясуємо, куди потрібно насправді їхати відпочивати. Я не знаю кого запитати. Ну давайте першу людину, яка мені попадеться. Доброго дня. Ладно, ми, я не могу. Меня Дима зовут. Вас, вас. Дима. Вас. Ладно, я больше не могу фальшивить. Дмитро Комаров, куда порекомендуете поехать и отдыхать этого лета? Главное – поехать. Знаете, многие размышляют, а в итоге не едут. Самый главный секрет любого путешествия – это купить билет. Когда ты делаешь это, то уже все дальше идет совершенно по-другому. А куда? Ну, это смотрите на пожелания смотрите на, на кошелек. А, кстати, я же общаюсь, да. Сбирать и смотрите, подождите, я же не догадался. давайте продолжим нашу разговор. Смотрите, я вам закончу. То есть самое главное, если у вас там, какой бы у вас ни был бюджет, самое главное, купить билет, я сказал, и уже дальше... Отойти в сторону от туристической тропы. Потому mm -hmm. что если ехать с турагентством, то это одно, это вы идете по чужому сценарию. А если вы э, приезжаете в тот же Египет, но поедете сами, mm -hmm. это будет совершенно по-другому. Ну а дальше вот я посоветую свой главный, э, моя главная рекомендация это поездки экспромтом. Знаете, как я часто делаю еще давным-давно, вот выходной день, не знаю, что делать. Прихожу на ЖД-вокзал или на автобусную станцию, обращаюсь к кассу со странным вопросом. Здравствуйте, а куда у вас есть билет? Обычно кассир на это отвечает: что что, что уточнить, какое направление. Ты говоришь, куда есть ближайший билет. Ну, например, в Киевской области автобус Крыхаев. В Крыхаев, я еду в Крыхаев. Вот. И ты приезжаешь, это неожиданное место, в которое не возят группы, но там живут люди, там есть своя жизнь, там есть своя история. И это вот тот экспромт, та неожиданность, которая дарит настоящий кайф. Если есть деньги, придите так в авиакассу и полетите куда-нибудь, куда есть билет. От, головне, Супер, дякую. Як, як, як гід, ви поїдете, вас знайняти можна, як Дорого буде коштувати. Ну, Обсудимо, давайте за кадром. Все, Це прекрасно, це лишиться за кадром. Дякую, що вам руку пожму. Все, я жму руку. Дід... Дмитру Комарову. Дякую. Спасибо.